Одноэтажный каркасный дом площадью 110 квадратных метров. Идеальное решение для постоянного проживания. Сразу при входе вы попадаете в просторный холл в 13 квадратов, где слева от двери предусмотрено место для шкафа, а справа отдельная комната для коммуникаций площадью в 7 квадратов, где легко можно разместить стиральную машину, сушилку, бойлер и другие необходимые вещи. Планировка дома продумана до мелочей, отдельный санузел и ванная комната добавляют удобства в повседневной жизни. Две уютные спальни по 13 квадратных метров каждая, снабжены местами для шкафов, создавая удобное пространство для личных вещей. Но настоящим преимуществом дома является огромная кухня-гостиная площадью в 30 квадратов. Здесь удобно расположить зону отдыха с диваном и телевизором для семейных вечеров, а также место для приема гостей. Обеденная зона с полноценной кухней создаст идеальные условия для семейных трапез. Из кухни-гостиной есть выход на просторную террасу площадью 20 квадратных метров, где можно наслаждаться свежим воздухом, обустроив уютный уголок с мебелью. Этот дом создан для того, чтобы стать вашим уютным и функциональным семейным местом для постоянного проживания. Стоимость дома от 4,5 миллионов.